То, чем они, то, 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 что они тут продают, а, провести допросы и так далее и тому подобное, убрать оттуда тех, кто торгует, это уже функция милиции Дальницкого РУВД а, в данном случае. К сожалению, а, встречных предложений от милиции по а, ликвидации стихийной торговли. К сожалению, у нас нет. Мы проводили несколько совещаний по этому поводу, и пока милиция не включится в процесс э, ликвидации этой стихийной торговли, этого не произойдет. Я не помню, по-моему, статья 160 действующего закона про милицию вот как раз рассказывает о том, как милиция должна бороться с стихийной торговлей. Это с одной стороны. А с другой стороны, я сам лично выходил на борьбу с этой стихийной торговлей, когда мы загоняли туда трактор э, управления коммунального предприятия УЗН для того чтобы забраться ну то есть забирали и э, увозили продукцию которая вот, которая торгуют земли непосредственно то за руки меня лично хватали не продавцы меня лично за руки хватали те люди которые там покупают то что там продается они кричали что у них к сожалению маленькая заработная плата это единственное место где они могут идя домой купить что-то Поэтому таких случаев тоже достаточно много. Говорить о том, что там сидят и торгуют бабушки укропом, им не хватает там до пенсии, но ну это неправильно. Потому что эти бабушки там торгуют каждый день. Те, то количество продуктов, которые они там продают, оно достаточно в больших объемах, поэтому там организованная абсолютно нормальная торговля, только она с земли. Для того, чтобы с ней бороться, нужна милиция. И необходимо обустраивать, облагораживать, развивать инфраструктуру для того, чтобы этого не было. Точка.